На конкурс дети читают стихи для лабиринта .ру. Шиповалова Софья, 7 лет, 29-я средняя школа, город Смоленск. Александр Сергеевич Пушкин, зимний вечер. Буря вглубь небо кроет, вихри снежные крутя, и как зверя над домой, то заплачет, как дитя, то по кровле облышала, вдруг самому зашумит, то как путник запоздал, к нам окошко застучит. Наша ветхая лачушка и печальная цвета, что же ты, моя старушка, примолкла окна, или буря забыванием ты, моя друг, утомлена, или дремлешь под жужжанием своего ветерина. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем за горе, где же кружка, сердце будет веселей. Вспомни песню, как синица тихо на море взяла, вспомни песню, как девица за водой поутру шла. Буря мглой, небо кроет, вихли снежные крутя, ты как зверя на забой, то заплачет как дитя. Выпьем, добрая подружка, бедной юности моей, выпьем с горя, где же кружка, сердце будет веселей.